Полицейские установили личность мужчины, который погиб вчера от взрыва гранаты возле селекционного института. Им оказался 60-летний ветеран АТО, одесский активист Сергей Барсуков. Основная версия его гибели – несчастный случай в результате неосторожного обращения с гранатой. В рамках дела уже проведены следственные действия. Выяснилось, что дома у погибшего хранились еще 14 гранат, 12 запалов, патроны к огнестрельному оружию и пистолет. Все изъятое направили на экспертизу. Хмельницьким відділенням поліції за вказаним фактом розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок», а також за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю.